Посмотрев это видео до конца, ты окончательно разберешься в том, что такое сайдчейн, каким он бывает, поймешь, когда его нужно использовать, и самое главное, научишься его правильно настраивать в Ableton и FL Studio. Всем привет, с вами Макс Павлов на канале Boneset. Отлайкай это видео, жми колокольчик, подпишись на мой канал, чтобы не пропускать новые видео. Что же такое сайдчейн? Сейчас, возможно, будет сложновато для понимания, но не отчаивайся, мы скоро дойдем до наглядных примеров, и тебе все станет гораздо понятнее. Сайдчейн — это способ управления параметрами одного звукового сигнала или устройства другим сигналом или устройством. Сайдчейн можно использовать как технический инструмент для решения каких-то проблем в звучании, так и как художественное решение для придания звучанию определенного эффекта. Давайте посмотрим на примерах, когда сайдчейн используют чаще всего. Допустим, у нас есть какая-то партия баса и партия ударных. Но когда мы слушаем все вместе, кик теряется, он не пробивает бас и нету панча. Слабенько, нету пробития. Но вот если включить компрессор и настроить его, на графике видно, насколько сейчас бас пропадает во время того, как бьет кик. Я специально отключил кик, чтобы вы услышали, насколько жмется бас. Это как раз таки позволяет кику пробиваться сквозь бас и придавать ощущение вот этого панча, кача. Конфликт при одновременном звучании кика и баса — это, наверное, самый популярный случай, когда используют сайдчейн компрессию. Но это не значит, что используется только в этих случаях. Например, у вас есть две партии гитары. Одна играет ритм, другая соло. И соло не пробивается через ритм. Можно немного засайдчейнить. Или, допустим, вы ведущий радиостанции, и в момент того, как играет музыка, вам срочно нужно сказать какую-то срочную новость, но так, чтобы музыка не выключалась. Сайдчейн используется для того, чтобы, когда появляется голос на радио, музыка немного приглушается. Как голос пропадает, музыка возвращается на тот уровень, на котором она была до этого. Сейчас мы не будем подробно останавливаться на настройках сайдчейна, об этом я расскажу немного позже. А пока смотри видео дальше, посмотрим, что такое художественный сайдчейн. Например, у меня есть вокальная партия. И я хочу придать ощущение, что она звучит в концертном зале. Но мне не нравится эффект того, как зал концертный наслаивается на вокал во время того, как есть голос. Я хочу, чтобы концертный зал звучал только тогда, когда голос затихает. И с помощью сайдчейна это можно сделать. Обратите внимание, концертный зал начинает пролезать только когда вокал затихает. Во время того, как вокал звучит, зала нету. Таким образом мы получаем необычный эффект, который придает нашему треку особенное звучание. Помимо сайдчейна компрессора можно использовать специальные плагины типа Kickstarter, Volume Shaper, Trackspacer или плагина SUS. Какие-то из этих плагинов имеют более гибкие настройки и позволяют сайдчейнить не весь инструмент полностью, а только определенные частоты этого инструмента. Для этих целей я рекомендую плагин SUS 2. Также вы должны понимать, что проблемы, которые решает сайдчейн компрессия, можно решить и обычными фейдами на аудиодорожке или автоматизацией громкости, но это уже более точная и кропотливая работа. Так как же настраивать сайдчейн компрессию? Я покажу, как это делается в Ableton и в FL Studio. В Ableton мы сделаем сайдчейн компрессию с помощью обычного стокового компрессора. Для этого заходим в аудиоэффекты, во вкладку Dynamics, компрессор. Накидываем его на наш бас. Открываем стрелочку, нажимаем сайдчейн, выбираем здесь кик, отключаем фильтрацию частот, ratio не трогаем, атаку ставим в минимум, релиз ставим в минимум. Мне лично нравится вот это отображение, на котором видно, насколько срабатывает компрессия, и просто начинаем тянуть threshold вниз, пока на графике, где показывается степень срабатывания сайдчейн компрессии, не будет минус 6 дБ. Примерно минус 6 дБ.
Это стандартная небольшая сайдчейн компрессия, которая позволяет пробить ваш звук сквозь другой звук. Но мне нравится придавать компрессии, сайдчейн компрессии панча, поэтому я делаю более жесткую сайдчейн компрессию и тяну этот ползунок дальше. Все. Больше ничего делать не нужно. В FL мы сделаем сайдчейн компрессию с помощью стандартного плагина Fruity Limiter. Для этого нам нужно нажать на дорожку с киком, потом увидеть дорожку с басом. На этой стрелочке нажать правой кнопкой мыши и выбрать Sidechain to this track. Переходим на дорожку с басом и накидываем на него плагин Fruity Limiter. Во Fruity Limiter переходим в режим компрессора. Находим графу Sidechain и выбираем здесь через правое нажатие кнопки мыши кик. Крутим релиз на 0, решу крутим до 4.0 двоеточие 1. Это стандартное значение решу для многих ситуаций. И начинаем крутить threshold до почти что минимального значения, пока не услышим, как кик пробивает. Здесь, в принципе, это видно и на графике, он начинает пробивать. Но в звуке недостаточно пробития и появляется грязь. Чтобы убрать эту грязь и повысить степень пробития, начинаем крутить релиз. Пока не пропадет грязь и появится нужная степень пробития. И если на этом этапе кажется, что сайдчейн слишком жесткий, то есть бас вообще практически пропадает, начинаем threshold крутить в обратную сторону. На этом все. Поздравляю, ты досмотрел это видео до конца, значит теперь ты знаешь, что такое сайдчейн компрессия, где ее использовать и как ее настраивать. Поставь под этим видео лайк, ударь в колокольчик и подпишись на мой канал. Так я узнаю, что тебе интересны подобные видео, я их буду снимать чаще. Спасибо за просмотр, пока.